Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. Хочу снять вам небольшое видео в Правом Розарии. Сегодня 24 мая 2024 года. Сегодня сильнейший ураганный ветер, горячий. На завтра передают, что ветер еще усилится. Так что будет с Розарием, неизвестно. Ну вот так вот все. Порывы ветра. Вот так вот выглядит мой левый Розарий. Очень сильный ветер. Порывы бывают прям очень сильными. Вот так вот. Все усыпано лепестками. Что будет завтра, никто сказать не может, предсказать. Поэтому вот сниму вам, покажу. Вот так. Но это не самый еще сильный порыв. Пройдем, посмотрим. Сама еще не заходила сюда. Вот так вот. Все шумит, все гудит. Все усыпано лепестками. Ну вот так выглядит сегодня мой правый Розарий. Вернемся сюда. Розочки держатся на данный момент. Уже много чего истрепала. Вот так выглядит дорожка. Вся усыпана лепестками, как белым снегом. Но если сегодня 20 метров в секунду порывы, то на следующий день, на завтра, передают, будет 22 метра в секунду. Полюбуемся с вами этой красотой. Вон там мой красавчик Пьер. Вот можете видеть, как трепает. Вот так. Красота цветов, повторяюсь, она быстротечна. Поэтому наслаждаться нужно каждой минутой. Поэтому, наверное, цветы такое прекрасное напоминание нам всем, что все быстротечно в этом мире. Надо наслаждаться каждой секундой, каждой минутой жизни, наблюдать за этой красотой, радоваться. Вот к вилле Ла-Вилла-Котта я так и не добралась. Вот сейчас, вот такие порывы ветра. Ну, истрепает мою красавицу. Ну, ничего. Подвяжу ее позже. Бывают такие моменты. Я повторяюсь, у меня пересадки, вернее, переделки в саду там продолжаются. Поэтому не всегда могу уделить время уходу. Ну, вот все, что я хотела вам сказать, показать. А завтра посмотрим с вами, что будет. Как мои красавицы выдержат такой удар стихии. Всем всего доброго, до свидания и до новых встреч.